Мы продолжаем серию материалов «100 фактов о Коми». К 80-й годовщине со дня начала Великой Отечественной войны материал о том, что происходило в Коми в первые месяцы после начала войны. Слово Александре Головиной. По всей республике в первые дни Великой Отечественной митинги в Сыктывкаре на улицу вышли 5000 человек. Заявление о зачислении добровольцами в Красную армию подали около 2000. Это только в первую неделю. Тогда же выходит приказ об ужесточении режима в лагерях. Расконвоированных заключенных возвращают в зоны, политзаключенных снимают с ответственных должностей и с работы по специальности. Вводят 12-часовой рабочий день. В первый год Великой Отечественной в республике узнали, что 2 ее сына, сержант Кисляков и младший лейтенант Оплеснин, стали героями Советского Союза. Николай Васильевич Оплеснин, уроженец Выльгорода Сыктывдинского района, служил в рабоче-крестьянской Красной армии с 1936 года. В сентябре 41-го дивизия, в которой он воевал, попала в окружение. Младший лейтенант Оплеснин лично вплавь преодолевал реку Волхов в Новгородской области. Проводил разведку местности, чем и способствовал выходу дивизии из вражеского кольца. В 42-м таких радостных новостей не было, зато в следующем году Коми АССР прославили 5 героев. В 44-м 11, а в победном 45-м 5. Интересно, что о некоторых мы узнали совсем недавно, благодаря поисковикам и их материалам для книг памяти. Речь о Николае Байкове и Иване Воротынцеве. В наш северный край они попали не по своей воле, здесь отбывали наказание. А с началом войны, не помня обид на власть, встали, так сказать, грудью на ее защиту. О них в республиканских СМИ, сборниках и исторических книгах до последнего времени не было никакой информации. Здесь, на месте нынешнего Вечного огня, и находился старый городской военкомат. Здесь и начиналась дорога на фронт для всех призывников. 27 июня 41-го отсюда на войну отправился 1-й маршевый батальон резервистов. Коми всеми силами пыталась приблизить День Победы. Наряду с основными военными действиями помогала стране, как только это было возможно. Республиканская комиссия по сбору теплых вещей за короткий срок собрала 2000 пар валенок, 3000 шапок-ушанок, 4000 шерстяных перчаток и варежек. Каждый колхозный двор должен откормить и сдать в продовольственный фонд Красной армии поросенка или барана. Так решили на собрании в колхозе «Октябрь» Кировского района. В марте 42-го ученики одной из сыктывкарских школ обратились к пионерам и школьникам с призывом собрать средства на постройку звена самолетов-истребителей. На личные сбережения жителей города, это 100 000 рублей, построили самолет «Пионер» Коми АССР. Его передали в одно из авиационных подразделений Красной армии. Оттуда, кстати, позже пришла благодарность. На собранные жителями Коми АССР средства в годы войны построены также эскадрильи имени Берия и Коми Комсомолец. За все время военных событий приняли участие больше 170 000 жителей республики. Они сражались по всему фронту, от Баренцева до Черного моря. От первого дня войны до последнего. Больше 13 000 солдат и офицеров получили награды и ордена.